Ровно две недели у нас будет выставка современного плаката. Вот это, это проект группы художников, молодых художников Ассоциации иллюстраторов Виктории. Мы не так часто показываем плакаты и иллюстрации книгам, так что для нас это событие. Выставка приехала из Киева. Был книжный арсенал, и там была презентация плакат современной плакаты для Украины. Это люди, которые прославившиеся, вот, прославили нашу страну, чтобы их как-то популяризировать, одновременно искусство популяризировать личность. Вот здесь вот представлено 22 плаката и всего 100 вот каталог, которые вот обзывает эту выставку. Часть работ купила библиотека Конгресса Соединенных Штатов. Продолжение следует...